Сейчас очень сложно вообще говорить о том, будут ли крымчане участвовать в этом выборном процессе. Слышите меня нормально? Зараз так. Лучше Да. Ну вот, ситуация в том, что очень сложно выехать крымчанам на территорию Крымской области, особенно если какие-то есть непорядки у них с паспортами. Российская сторона не выпускает. Если не вклеены время фотографии, если поврежден каким-то образом паспорт, российская сторона просто заворачивает людей обратно. Украинский паспорт, так? Украинский, конечно, да, украинский паспорт. Естественно, мы говорим о гражданах Украины, которые могут принять участие в голосовании. Очень много граждан Украины в Крыму заметно ощущают то, что Украина достаточно мало уделяет нам внимания. Вот даже по вопросам паспортизации. Очень часто было такое, когда люди обращаются ко мне, чтобы я помогла, но я не юрист, я ни в чем не могу помочь, к сожалению. Но выезжая на... каким-то образом все-таки попадая на территорию Украины для того, чтобы вклеить фотографию или ну, каким-то образом сделать ребенку паспорт по достижении 16 лет, они сталкиваются с тем, что... В паспортных столах Украины им говорят, вы вообще не Украина, Крым это Россия, едьте к себе и делайте у себя российские паспорта. Люди плачут, звонят мне прямо из Херсонской области, я даю им всем телефон значит, представителя президента Крыма, находится в Херсонской области, чтобы она лично занималась этими вопросами. Но вы понимаете, что это каждый вопрос индивидуальный, а явление носит массовый характер. Поэтому, конечно, крымчане, украинцы, крымские украинцы, они во многом чувствуют, что Украина сейчас отложила вопрос Крыма в долгий ящик, насколько это непонятно. Кроме того, мы несколько раз писали свои такие ходатайства, что ли, и на Верховную Раду, и непосредственно президенту Украины о поставках продуктов в Крым. Поскольку мы, патриоты Украины, понимаем прекрасно, что когда нам говорят, что нас не хотят бросить без продуктов, мы всегда говорим, вы нас бросили 16 марта. Когда что-то можно было сделать, когда военные в Крыму готовы были оказать какое-то сопротивление, нас всех призывали к тому, чтобы мы ни в коем случае не сопротивлялись, чтобы мы ни в коем случае не провоцировали конфликта. Но ну вот мы до сих пор его не провоцируем, этот конфликт. И, к сожалению, те продукты, которые поступают, в основной своей массе раскупаются как раз таки любителями России, теми, кто бесконечно будет голосовать за Россию. И не только этими людьми, а и теми сепаратистами, и теми военными, которые будут оказывать Украине военное сопротивление и будут наступать на Украину, если будет дана такая команда. То есть выходит так, что Украина кормит своего врага прежде всего, постольку, поскольку мы, украинцы, готовы терпеть отсутствие украинского продукта здесь, в Крыму. То есть я вам хочу сказать, что вопрос парламентских выборов в Украине, который будет проходить сейчас в Крыму, не настолько актуален как был вопрос выбора президента. Тогда очень многие выезжали в Херсонскую область, действительно голосовали, проявляли свою гражданскую позицию. Я не знаю сейчас, возможно ли будет это сделать, поскольку, поскольку ужесточаются вопросы выезда с территории Крыма в Украину. И даже, кстати говоря, не только российской, российскими пограничниками. Очень много случаев, коли українські пограничники не пропускають українців з українськими паспортами на територію України з Крыма. Це вони вас... посилаються на закон про окуповані території? Да, они посилаються на любые закони. что вот у вас нет якобы якоби э, причин. выехать в Украину. То есть у меня должна быть, если я хочу поехать к каким-то своим знакомым или родственникам, у меня должна быть какая-то обоснованная причина. Это значит место работы. Я должна подтвердить либо, значит, путевку на лечение куда-то в санаторий, либо это приглашение в больницу на лечение. То есть я должна предоставить обязательно на границе какой-то документ, который ну, обеспечит, скажем, мою необходимость нахождения.